Всем привет! Вы на канале Деломастера Боится. Вот наступило время испытания нашей бензокосы, которую я собирал в прошлом видео, фирмы Limax Expert. Марка нашей бензокосы BT 524BA. Косу я уже собрал в прошлом видео, все стоит на своих местах, но была тогда зима, и теперь уже весна. Трава выросла, и можно приступить к ее скосу. Итак, вот наша бензокоса. Она собрана. Сегодня я буду косить с помощью вот такого приспособления с леской. Все собрано. В комплекте, как я говорил, идут очки, специальный пояс, жилет такого плана, который уже под себя подстроил. Канистрочка для того, чтобы сделать правильную бензомасляную смесь. Также инструкция на украинской мове. И пильный диск для веток. И второй пильный диск для крупного бурьяна, который невозможно выкосить леской. Итак, для начала необходимо нам сделать правильную бензомасляную смесь. Для этого мы используем нашу канистрочку. На канистрочке есть градуировка, которая позволяет сделать масляно-бензиновую смесь в пропорции 1,25 или 1,40. То есть до этой метки верхней мы наливаем бензин. А в зависимости от того, какая будет пропорция, здесь есть две метки. Одна и вторая. 25% и 40%. Теперь можно приступить к ее приготовлению. Бензин используется 92-й. Теперь необходимо налить его до метки в канистрочку. И после этого налить масло. Вот такое масло я использую фирмы Hada для двухтактных двигателей. Теперь доливаем его в бензин, закрываем крышку и хорошенько перемешиваем. Что удивительно, но в инструкции по эксплуатации данной мотокосы не написан период обкатки двигателя, и пропорция везде указывается 1,25. Но по опыту использования бензиновых двигателей новых я знаю, что пропорция 1,40 оптимальная для притирки новых двигателей. Вот смесь готова. Теперь необходимо залить ее в нашу бензокосу и начать ее заводить. Откручиваем пробку. Она здесь находится на специальном фиксаторе пластмассовом, чтобы не потерять. И аккуратненько будем заливать через лейку, чтобы не пролить. Лейку я использую самую обычную, автомобильную, с узким горлышком. Баклажка немножко неудобная и проливается, потому что здесь есть такой бортик без отлива. Закручиваем крышку. И после заливки видно, что уровень в бачке примерно на 70%. Этого будет достаточно для того, чтобы при наклоне бензокосы бензин не проливался. Теперь приступим к заводке. Для начала необходимо подкачать бензин. Топливного краника здесь нет, но есть внизу такая своеобразная подсасывающая помпочка, мягкая. Нажимаем на нее для подкачки бензина, пока не заполнится эта мембранка бензином. Вот видно, что она уже заполнилась, то есть бензин уже в карбюраторе. Теперь необходимо закрыть воздушную заслонку. Для этого переводим в верхнее положение.
заслонку. Тоже плохо, что нет здесь, не указано ни наклейки, ничего, где она открыта, где закрыта. Это не очень неудобно. На ручке правой бензокосы необходимо включить зажигание, включив тумблер на цифру 1, здесь 1 и 0. И после этого можно пробовать заводить. Для этого опускаем бензокосу на пол. Одной рукой берем за основание бензокосы, другой за рукоятку стартера. И начнем дергать. Для этого слегка почувствовал сопротивление. Необходимо плавно произвести рывок. Дадим бензокосе поработать на холостых оборотах пару минут, и после этого можно приступить к опробованию ее на траве. Травы у нас в этом году очень много. Вот наше пространство, которое необходимо будет покосить. Здесь есть деревья, куча мусора. Все это нужно будет аккуратненько обойти, чтобы не повредить леску на мотокосе. Теперь нужно одеть жилет для фиксации бензокосы. Для этого впереди есть такая площадка. У нас есть вот такой красивый живописный участок. Много красивых цветущих трав. Их всех нужно скосить. Проверим же, на что способна наша коса. Включаем зажигание. Попробуем дернуть. Заводится легко. Немного, дыма много, но это потому, что у нас масло обогащенное. И пойдем работать. После непродолжительной работы видно, что здесь на валу немножко наматывается травы на основании шкива. Но это, в принципе, частое явление и встречается на всех таких триммерах. В принципе, немного. Леска более-менее качественная, но внутри находится всего лишь около 20 метров. Поэтому при покупке нужно задуматься о покупке сразу же хорошего мотка с леской запасной.
После обкатки раз в 15 минут я даю двигателю немножечко отдохнуть, минут 5, для того, чтобы он остыл. И это будет очень качественная обкатка и не даст в дальнейшем поломок поршневой системы. Так что вот так работает наша бензокоса Лемех Эксперт. Вы были на канале Дело Мастера Боится. Ставьте лайки, пишите свои замечания и комментарии. Будьте с нами. Всем пока.